Не, ну вообще удивительно, что Ахтану 60 лет, это удивительно. Потому что когда вот юбилеи идут, там 40 лет, 50 лет, это как бы нормально. Но когда вот эта дата выходит 60 лет, не верится, что это происходит. И сразу начинаешь оглядываться и вспоминать те первые дни, когда мы с ним познакомились. Он у меня совсем молодой, работал художником на 3 фильмах. И я его уже тогда уже хорошо узнал. Вот, этого беспокойного, этого неравнодушного, этого такого любопытного, малословного, но он такой, как губка впитывал. Я видел, как он впитывал какие-то вот ему необходимые какие-то детали, моменты во время съемки на съемочной площадке. Как-то мы его не очень часто видели, потому что он, как художник, один из первых выскакивал из гостиницы, потому что мы еще там только начинали подниматься, что-то там раскачиваться, умываться, а он уже соскакивал, нужно было готовить объект. Особенно на первом, там же был художник Володя Мурзин, московский художник. Все равно, какой бы он опытный не был, а тот киргизский менталитет, антураж и весь вот этот вот колорит киргизский должен был, конечно, вся ответственность была, конечно, на Ахтане. И он первый один убегал всегда. И когда мы уже приезжали на площадку, мы только видели, что он там мелькал. По этой площадке носился, всякие детали уже утрясал. Это такая какая-то, вот я сколько даже по фотографиям посмотрел, вспомнил, что такая неизменная какая-то брезентовая простенькая курточка была. Вот он запомнился таким мне по этому фильму. Ахтан и интересен тем, как вот сейчас уже родившийся режиссер, он интересен тем, что работая на разных фильмах с разными режиссерами, он впитывал это в себя, вот это вот видение, как это делается кино. Если вот мы берем все-таки то, что у него все-таки гиковского образования нет, есть художественное образование, но вот этот вот толчок художественного видения у него уже был, и он, видимо, вот это кино его привлекало. И когда он уже стал сам снимать это все, это отразилось потом уже в его фильмах, потому что школа работы с тем же Геннадием Базаровым, с Ибрагимовым, она все равно свои результаты дала. В период кризиса вообще очень сложно складывалась судьба киргизского кино. Когда пришло молодое поколение, во-первых, им пришлось работать в других условиях. Во-вторых, им пришлось начинать свой творческий путь не в сложившейся кинематографии, а в новой кинематографии. И, конечно, Ахтан Абдыкалыков был здесь одной из центральных фигур. Вот это упорство, вот это вот видение, которое, я говорю, вот зерна упали на хорошую благодатную почву, что вот он это смог увидеть и смог пробить и сделать вот этот шаг. И я думаю, что как раз вот Ахтан помог вот в этот переходный период, когда как бы кино сказали, ну все уже. Я-то сам там сидел на этой киностудии, когда он умирал, разваливался с потолка, на нас падала штукатурка, проваливалась, все там, все отключали, воду отключали, батареи лопались. И на фоне этого вдруг кто-то что-то еще делал, то, конечно, Ахтану нужно памятник ставить, потому что вот этот переходный период, когда он прошел, и все потянулись. Вы знаете, когда человек ясен и понятен, и это уже прочитанная книга, то он не интересен. При всем том, что Ахтан человек общительный, человек доброжелательный, душевно открытый, вместе с тем, видимо, есть у него мир, в который он никого не пускает, потому что это нормально. Для личности творческой, крайне важно вот этот мир свой сохранить и запускать туда только тех, кого ты сам пожелаешь запустить. Первое знакомство у нас произошло в 92 году. Для меня это было вот такое благодать, это было для меня счастье, где я мог выразить все, что я думаю про кино, все, что я узнал про кино из книг, все, что я хотел. Потом привело к знакомству с Талгатом. Потом через Ахтана я познакомился с Эркишей, с Маратом Сарлу, там, с Бакиром. И вот вся та команда, которая начинала в 90-е годы, я прикоснулся вот к этому духу нового кыргызского кино. Ну, я хочу вспомнить один случай. Значит, в 93-м году я работала
в журнале «Азия кино». Актан с Эрнестом, по-моему, здесь монтировали картину «Щелкинчек». И они мне так скромно говорят: Гульнара, ты знаешь, вот мы новую картину делаем, короткометражную, все. Это 93-й год, это до Бишкемпира. Ты не могла бы посмотреть? Я приехала на студию, все. И я настолько была поражена вот этим черно-белым кино, этими качелями, мальчиком, его любовью к девочке, цветы рака, все. Оно все было настолько чисто, по-настоящему кинематографичное, что я сказала: Актан, сейчас там на 3-м этаже идет показы для Марка Мюллера и Альберто Барбера. Ну, понятно, Марко Мюллер тогда был директором Лакарна, Альберто Барбера, значит, фестиваля в Турине, сейчас Альберто Барбера, значит, генеральный директор фестиваля в Венеции. Ну, то есть непростые люди, да? Он говорит: а как я покажу? Картина же не закончена. Я говорю: не-не-не, надо обязательно, может быть, фрагмент и так далее. Мы попросим 3 минуты, чтобы он посмотрел. Без звука, черновой монтаж, ничего, 3 минуты. Они смотрели час. Все. Эти 2 метра фестивального, мирового фестивального движения были совершенно сражены. Картина была приглашена в Лакарно и получила там, по-моему, золотого леопарда. И картина там получила, по-моему, серебряного леопарда. Я не помню, какого именно. И, надо сказать, он вообще как бы отвечал всем этим требованиям, потому что это же требования. Если первый приз в Лакарно, то дальше должны быть Канны, и дальше были Канны, дальше были другие кинофестивали. И всегда, когда картина Актана участвует, это колоссальный резонанс по всему миру. Многие пытаются быть такими сермяжными русскими, да, такими естественными корневыми казахами, такими стопроцентными кыргызами. Актан не пытается быть, он есть. Удивительно, он гораздо более кыргыз, чем те многие, которые кыргызша сайраптыр. Все равно его кино ярко выраженное национальное кыргызское кино. Вот. О своей стране, о своей родине. Родись он чуть раньше, чуть позже, может быть, это было бы не так зримо, не так ощутимо. А он внес такое какое-то совершенно свежее видение. Он внес такое вот понимание национального, своего, родного, чего не сделано было, мне кажется, в ту эпоху в Казахстане, и никто другой не сделал в Кыргызстане. В частности, его картина «Бишкемпир», она нас всех заставила как бы ахнуть. Не случайно она получила гран-при на Евразии в 1998 году, потому что свежая картина о том, что такое наше детство, как мы бегали среди корпешек, какое-то дыхание вот народного, вот эти бесыки, курак, игра в пальцы, ну, в смысле, вот когда веревочку натягивают, опашки, сидящие на корпешках. Никто этого не сделал раньше, и потом это так явно не было. То есть нам всем повезло с Актаном, потому что он нас всех как бы заставил вспомнить о себе, о своей родине. But now it all changed. Now today Bishkek is, I know how much it's changed. The only person that did not change is Aktan. And I think, yes, he learned a lot. Yes, he got older. He will be 60 this year. But in his attitude, in his vision of the world, in his vision of cinema, he's always the same. And it's not negative. I think that he had something from the very beginning which most of the directors has to learn about, and they have to come to it. I think he was born with it. Может быть, и хорошо, что он не учился, как многие, сказать, в это время, как казахстанская казахская волна в Авгике. Может быть, хорошо, что у него специально не было кинообразования, потому что именно такой взгляд искренний, истинный, что ли, он позволил делать по-настоящему национальное кино. Если бы каждого из нас поставить в Авгик, то у нас бы получились такие как бы серийные режиссеры. Да? И это то, что на самом деле мы на сегодняшний день имеем. I really consider Aktan as an artist. I saw his paintings. I don't know if he's still painting, but at that time he was painting. So nice paintings, so beautiful paintings. He's a real artist, and the way he's directing his people, even directing himself, now he's playing as an actor,
it's very, very good. А Актан все-таки художник, он уникальный, и он выбрал свой путь, он сам знает, как идти, и это настоящий талант. Если бы Ахтан поступил в ВГИК, как бы это сказалось на его творчестве, в лучшую или худшую сторону? Ну, я думаю, что особо такого поворота в его судьбе, в его взгляде кинематограф, такого кардинального вряд ли бы произошло, потому что он уже был сформировавшийся художник. Если нету своего «я», своей позиции нету в человеке, своей философии, то, мне кажется, художник не состоится. А у Ахтана это есть все. Мне кажется, даже у него есть еще это с детства. Почему даже его фильмы – это детство, это его жизнь, становление его жизни. Каков человек, таков и его фильм, потому что это же фильм, это как поступок же. И поэтому отделите его фильмы, от него тоже не нужно это делать. Его фильмы такие, как он сам. Один из факторов, который способствовал успеху его картин «Мия», была именно высокая изобразительная культура, которая не всегда характеризует кинематографию, которая находится на переходном этапе своего развития, потому что на это очень многие обращают внимание во вторую очередь. Сначала сюжет, сначала конфликт, сначала коллизия. Вот. А высокая изобразительная культура, как и высокая культура в целом, отличительная черта творчества Ахтана Абдыкалыкова. Вообще в мире было очень много режиссеров в истории кино, которые пришли из живописи. Тот же Антониони, по-моему, был архитектором, рисовал. Брессон был там художником. Много таких людей. Это не случайно, потому что это же искусство такое визуальное. Это то, что воспринимается глазом. То, что должно приносить удовольствие через глаз наш. Ну, уже сколько веков пишут художники картины, все равно, и каждый художник, который приходит в наш мир, опять нас удивляет. И Актан как художник раскрывается не только там в своих картинах, а в своих, ну, в смысле, живописных картинах, а в картинах, которые он уже создает на экране. И это, конечно, тот человек, на которого, конечно, нужно равняться. На самом деле, я считаю, что Ахтана спокойно можно, смело поставить в ряд великих киргизских кинематографистов, таких как Толумуш Акеев, как Шамшиев, как Чингиз Айтмат, как Сюймонкул Тухморов. Его сотрудничество с Наташей Алинбасаровой, которая опять-таки восстанавливает определенные традиции. Не будем забывать, что Алинбасарова снялась в «Первом учителе» у Кончаловского, что «Первый учитель» был создан по произведению Чингиза Айтматова. Так что здесь творчество Ахтана Абдыкалыкова связано с таким количеством нитей с культурным и кинематографическим прошлым своей страны и своего народа, что он, безусловно, наиболее устойчивая фигура в этом плане. Вы знаете, Актан снимает не одно кино. Он снимает кино о себе, о таких, как он, о кыргызах. Но интересно, что он показал вот как бы жизнь человека. От рождения, как в Бишкемпире, да, значит, маленький еще ребенок, мальчишка Селькинчек, в Маймыле подросток, Светакива уже взрослый мужчина, и в последней картине «Кентавр» это уже такой, ну не старик, но уже человек, так сказать, зрелого возраста. И интересно, что в детстве играл, сначала просто мальчик, потом его сын Мирлан, потом опять Мирлан, потом он начал сам играть. И его талант рос просто без ограничения. Это такой редкий случай, когда человек сам понимает, что ему нужно, чем ему нужно заниматься для того, чтобы усовершенствовать свои навыки в той или другой сфере. Что он, опять же, не останавливается на съемке того же фильма, например. Он берет и для того, чтобы, может быть, и доказать себе и еще кому-то, он становится актером.
Я пью у нее Максим. Должен был ей. Все. Не хватает ему этого актерского выражения. Он сам пишет сценарий. То есть вот этот шаг за шагом, который раскрывает его все больше и больше, ему, видимо, потенциал в нем заложен большой. Кино и искусство, оно неисчерпаемо. Если говорить о человеке-оркестре, или человека, который сам пишет, сам режиссирует, сам рисует, даже если кадр ставит, композицию кадра, еще и сам играет, это, я считаю, идеал для творчества, если это получается. Это очень трудно. Это не всякому дано и не всем дано. А если есть талант, то можно попробовать, почему бы нет. Надо же, он еще хороший актер. Потому что для него заплакать, просто я говорю, так, все. Когда мы снимали «Кентавр», я говорю, Ахтан, ты сейчас как, плакать будешь? Он говорит, а надо? Я говорю, ну, конечно, надо, где же тебя видно будет. Он говорит, хорошо. То есть это уже был там третий дубль с другой точки. Ну, я считаю, он мощный, не только как художник, режиссер, но и как актер. Самородок тот хорош, который не замыкается вот в своей вот этой атмосфере узкой, а он развивается. И в этом смысле это вот такой очень-очень мобильный самородок, контактный, очень-очень современный, очень молодой. Наверное, нет ничего благороднее и нет ничего, от чего ты получаешь огромное удовлетворение. Это помогать способным, талантливым, молодым коллегам. Ахтан это делает очень щедро. Когда он увидел, что я хочу снимать кино, Ахтан поступил удивительным образом. Он получил единицу документального кино на себя. Потом сказал, что мы будем снимать с Эрнестом, и пустил меня в свободное плавание. Вот этот подвиг, наверное, это подвиг мастера, подвиг учителя, подвиг человека, который увидел во мне нечто, и он видел, насколько я вот такую мою браваду, и он сказал такую пословицу кыргызскую, говорит, «Эм бакылдаган текени суу ичкенди көрөбүз». Люди в области кино, в частности, особенно Ахтан, это прям вот как системный менеджер, начинает выстраивать логику всего процесса. Вот. И в этом отношении один из наших совместных проектов, то что благодаря вот такому пониманию Ахтана мы смогли это сделать, это создать фонд развития кино, в рамках которого было очень много классных инициатив, и во многом они сподвигли текущую ситуацию на рынке кинопроизводства в Кыргызстане. Самое главное, чтобы появилась целая плеяда ребят, которые начинают по-новому снимать, появилась современная инфраструктура. В рамках проекта 10+, у нас появился фонд, из-за фонда у нас появился свой кинофестиваль авторского кино, у нас появилась целая киношкола. То есть человек, который смотрит на развитие кыргызского кино более шире и глубже. То есть он думал уже о будущем кыргызского кино. И вот этот фонд развития кино организовывает и фестивали, и какие-то круглые столы, и курсы. Эти вот курсы дали толчок кыргызскому кино и новой плеяде молодых кинематографистов. Сен бурап бердиң бе? Колунда жокторуна бурап бергем. Он просто прекрасно понимал, что это его личное высказывание, что он говорит о себе, о своих переживаниях. И вы знаете, мне кажется, Ахтан, он все, и художник, и режиссер, и сценарист, вообще многогранный человек. Но прежде всего он человек. И человек такой тонкий, он в жизни такой интеллигентный, такой внимательный, такой
по-настоящему, я не знаю, вот прямо видно, что у него сердце кровоточит, когда он думает о своем народе, о своих, ну, о нас всех, о Центральной Азии, о кыргызах. И поэтому он создает образ человека такого сильного, знающего, что он хочет, но очень ранимого. Ранимого, потому что Киргизия маленькая страна, и потому что вообще все мы ранимы, какими сильными бы мы ни были, потому что он созидает, его герой, он делает добро, вкручивает лампочки, показывает кино, а все остальное как бы против. Это добро не всегда принимается, не всегда воспринимается людьми. И, конечно же, особо меня потрясла вот эта картина «Кентавр», потому что это уже не только разговор о человеке, это разговор об обществе. И это такое сильное высказывание против не религии, не против ислама, а против видоизменения ислама. Какие формы он обретает. И, вы знаете, это опять боль. Боль, что за привнесенными ценностями, даже если это не религиозные, но они такие гипертрофированные ценности, теряется, собственно, национальность, теряется тенгрианство, теряется связь с природой, теряется, собственно, человек. В общем, это боль за человека, вот то, что мы видим в его кино. По фильмам, которые мы видели, Ахтан, конечно, один из самых интересных живущих ныне режиссеров в мире. Не только в Киргизии, не только там в Средней Азии. Один из самых интересных. Как Гадар, как Яселяни. Вы знаете, он бахсы, Ахтан, он шаман, да, орше. Он может медитировать, да, но медитируя, он не поглощает энергию других, он отдает свою энергию. И вот этот вот бахса, Ахтан, с этой вот хитринкой и такой крестьянской улыбкой, и огромной душой, которая несет в себе вот этот вот аул, которого уже нет. Это аул в его душе. И потому, когда этот аул и этот мир, зрители мира видят на экране, он их берет в полон, он их покоряет, и наши души открываются этому добру и гуманизму, теплу, сердцу. Вот, замечательного человека, имя которому Ахтан Арамкубат. Ахтан может смело смотреть людям в глаза, своим коллегам в глаза, своим детям в глаза. Он внес свою достойную лепту, духовную сокровищницу, духовное наследие, духовную сокровищницу нашего народа, человечества. Потому что Кыргызстан – это часть человечества. Ахтан Арамкубаттын бүгүнкү күндө кайгысы дагы, мүмкүн бактысыбы ушул биздин замандын өзүнүн доорундагы чыган көркөм өнөр ээсин баалай албагандыгында. Биз кайсы жерде болбойлу? Мейли Берлиналеге барабызбы, мейли Канны, мейли Лакарно, мейли Америкада жүргөндө Ахтан Арамкубаттын атын угабыз, сыймыктанабыз. Бизде ошол жерде ал киши жөнүндө америкалыктар, германиялыктар, француздар бизден жакшы айтып беришет ал кишини. Бирок өзүбүздүн өлкөдө, өзүбүздүн элибизде биз анчалык ооз толо мактай албайбыз. Бул эмне экенин билбейм. Мүмкүн бул ушул замандын шарапатыбы, бирок кандай күндө болбосун тарых өзүнүн ордун табат дегендей, Ахтан Арамкубат өзүнүн эмгеги менен тарыхта өчпөс ат менен калары бышык. Ахтан, тебе здоровья, вот, с юбилеем. Всего. Стоп. Не, о чем много нельзя, зачем много говорить?